Всем привет! Вы находитесь на канале Лина Франко. Сегодня вас ждет очередной мультфильм от меня. Поехали! Эта сказка начнется так же, как и другие. Жил-был пес по имени Тобик. Жил он в лесу. И однажды ему захотелось иметь друга, да не простого, а такого, который ничего не боялся бы. Бежит пес лесом и видит, заяц ворует с огорода морковь. Подошел пес к нему и говорит: «Заяц, привет! А что это ты тут делаешь?» «Привет, собака! Я тут морковку собираю». «Заяц, а давай дружить?» «Давай». И ушли они к зайцу домой. Уже ночь. Заяц и пес ушли в кусты и уснули. А ночью пробегала мышка и очень сильно шумела листьями. Пес как вспрыгнул, как залаял: «Гав, гав!» Заяц испугался, вскочил и кричит ему: «Ты чего тут расшумелся? Сейчас услышит волк, да как придет!» Наутро подался Тобик дальше, волка смелого искать. Видит, волк огромный, что-то вынюхивает. «Привет, волк! А что это ты тут делаешь?» «Здорово! Еду ищу. А давай дружить, будем вместе искать». «Ну давай». И пошли они в кусты спать. Ночью снова пробегала лягушка. Пес как вспрыгнет, да как залает: «Гав, гав!» «Ты чего? Сейчас как медведь услышит, да раздерет». Снова пес ушел дальше медведя смелого искать. Видит, Мишка рыбу ловит. «Привет, медведь, а что ты это делаешь?» «Привет, пес, да вот рыбу ловлю». «А давай, медведь, дружить?» «Давай». Ушли они в его берлог спать. И тут пробегает ежик. Пес как вспрыгнул, как залаял: «Гав, гав!» «Ты чего? Сейчас человек как услышит, да шкуру сдерет». Утром ушел пес от медведя. Несмелый тот решил человека найти. Вышел из леса, а там хижина. А возле нее полно добра: и куры, и гуси, и корова рогатая. А еще дальше человек колодец чинит. Подбежал пес и говорит: «Человек, привет! А что ты делаешь?» «Привет, пес, я вот колодец чиню». «Человек, давай дружить, я тебе буду двор охранять, врагов отгонять». «Хорошо, давай». Поселил человек пса у себя во дворе. С тех пор человек и собака неразлучны.